Опять это какая-то микроинфекция. А я подозреваю из-за того, что, ну, типа, последние дни много людей в дом заламливалось. Это, наверное, связано. Как бы все проблемы от людей, как известно. Как и болезни. Собственно, когда дышишь, разделяешь воздух с толпой человек, то шансы заболеть x10, x20, ну и т.д. Понятно, что ничего серьезного, но... Сегодня уже не прям хорошее настроение.